Хочу предложить вашему вниманию несколько очень простых рецептов от кашля. Это средство применяется при лечении бронхита и кашля. Натрите на терке черную редьку, отожмите через марлю сок и стакан сока перемешайте со 100 граммами жидкого меда. Принимайте эту смесь по 2 столовые ложки до выздоровления перед едой и вечером перед сном. Детям бронхит и кашель лечат так: нарезать черную редьку мелкими кубиками, сложить их в эмалированную кастрюлю, густо посыпать сахаром и выдержать 2 часа в духовке на медленном огне. После этого процедить, кусочки редьки выбросить, а жидкость слить в бутылку. Давать ее больному ребенку по 2 чайные ложки 3-4 раза в день перед едой и на ночь перед сном. Продолжительный грудной кашель устраняется втиранием в грудь больного сухой суконной тряпочкой досуха внутреннего свиного жира или топленого сливочного масла. Хорошо бы добавить к ним пихтовое масло. Эффективен при кашле и простуде прием кипяченого сока репы с медом. Также можно порезать мелкими кусочками 10 луковиц и 1 головку чеснока, залить в эмалированной посуде непастеризованным молоком, довести до кипения и варить на слабом огне до тех пор, пока лук и чеснок не станут мягкими. Добавить в отвар немного сока мяты, меда и принимать по столовой ложке каждый час в течение дня. Для лечения кашля можно смешать по полстакана сока редьки и кипяченого молока, добавить 1 столовую ложку меда и принимать по 1 столовой ложке 6 раз в день до исчезновения кашля. С этой же целью взбить до однородной массы 2 столовые ложки свежего домашнего сливочного масла, 2 сырых желтка свежих куриных яиц, 1 чайную ложку пшеничной муки, 2 чайные ложки натурального меда и принимать по 1 чайной ложке как можно чаще. Простуда, кашель быстро пройдут, если выпить полстакана теплого, подогретого на водяной бане и немного подсоленного свекольного сока. Теперь немного апырея. Это многолетнее растение с тонким, длинным, ветвистым, ползучим корневищем и крупными приподнимающимися стеблями. Корни освободить от земли, помыть и высушить. В эмалированной посуде заливают стаканом кипятка 1 столовую ложку измельченных корней пырея, доводят до кипения и варят 10 минут на слабом огне под закрытой крышкой. Настаивают до остывания, процеживают и принимают при кашле по 1 столовой ложке 4-5 раз в день за 15 минут до еды. Чтобы унять кашель, надо 1 столовую ложку измельченных ягод калины залить в эмалированной посуде стаканом кипятка, прокипятить 10 минут на слабом огне, процедить отвар, охладить и принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день. Очень действенен следующий рецепт. Это медовая вода. Чтобы ее приготовить, 1 чайную ложку без горки меда растворяют утром в 200 мг обычной воды. Выпивают готовый напиток залпом натощак. Ежедневное употребление медовой воды способствует быстрейшему устранению кашля даже у курильщиков. Будьте здоровы!